Стас, дуже довгий час стоїться Да. Ми на да, ній поїхали одразу, коли сразу. вона поїде в люди. Ну, то це ж так. Да, бачиш, може зарости і поїхати ще раз. Да. Не треба ділятися. Ти знав прикол, 에, що ці штуки варують у них. Чому? Ну, на А7 їх украли. Вони були на аукціоні. Не знаю, може Ну, реї. Ну, Такий автомобіль зараз прийти купити у нас 8 вітя сказав. Трешку а, можно виси? заработать. А что ты... не. Виктор говорит, что да. Он, у него есть, на него покупать, может продавать, может не продавать, может хоть постоит. Это тоже, знаешь, ну, типа такие. И самому хочется Можем заработать. Можем аукцион заработать, и... в принципе. Кто нас бился? Можем разыграть автомобиль. среди подписчиков. И в каком конкурсе, да. дуже честно по 500, я? По 500 гривен. Не, ну прикинь, ну по 500 гривен. Всего лишь по 500 гривен скидываем. Ну сколько надо? Ладно, хорошо. По 30 долларов скидываемся. Тысячу человек. По 30 долларов и все. И играем. И 30 тысяч долларов мы выиграли. Ну да, и разыграем. Ну не 1500 человек давай по 30 долларов. 15 тысяч. Ну, чем плохо? Так тебе надо 30 долларов скинуть, мне надо 30 долларов скинуть. Просто. Доллар? Доллар? Ну да. но ну, я гривной на карту скину. Просто говорю по 30 там или допустим вход. 30 долларов это ж немного. много, 30 долларов зайти. Немного, ну, ну можно такую машину забрать. Ну, за 30 долларов, ну типа даже если ты проиграешь или там не проиграешь, выиграешь, ну то есть все, 30 баксов и ты погнал. Ну, да, забрал, ну, хочешь делать, хочешь 300, не делать, хочешь да, отфоткать. А? 300 участников нужно. 300, 300 участников, я же говорю, по 30 баксов. Чтобы 9 тысяч долларов она так вот и все. Все, я же тебе говорю, то есть э, и за 30 баксов можно стать владельцем, даже не хочешь и делать, все, выиграл, повезло, отфоткал продав и все. За 5. И заработал 5. 7, я знаю, кто Не, вон, я, не я вообще просто говорю, то есть, ну, по 30 баксов, я думаю, можно зайти в эту игру и поиграть. Надо Виктору предложить, а он, ну, я думаю, человек Пукинется. медийный, человек медийный, никто никого не обманет, и можно поиграть. Ну, я бы играл, ну, честно бы играл. Я а что не? Ну, тридцатку вкинул, вкинул, да и все.